Всем привет! Сегодня я хочу рассказать о городе Эгер. Это город расположен на северо-востоке Венгрии. И судьба этого города интересным образом переплелась со многими драматическими страницами истории как Венгрии, так и всей Европе. Город в X веке был, точнее местность это была захвачена поселениями венгров, и уже в 1009 году святой Иштван, основатель венгерского государства, сделал его одним из 10 епископств, то есть местом, которое должно было продвигать христианскую веру на территории венгров. Во время нашествия татар город подвергся разорению. Также город был разорен нашествием гуситов в 1442. В 1452 году город выдержал героическую осаду, против турецких войск во главе с Сулейманом I Великолепным. Также город участвовал и был центром резиденции Ракоци, это одного из руководителей движения освобождения Венгрии от влияния Габсбургов. То есть достаточно много событий, в которых город поучаствовал, и об этом мы поподробнее поговорим дальше на протяжении всего ролика. Эгер – это город, который был создан еще в X веке, но прежде всего знаменит своей крепостью, которая сдержала осаду турецких войск в 1552 году. Руководил защитой Иштван Добо, венгерский дворянин, и в течение 40 лет Эгер не был захвачен турками. Только в 1598 году они смогли овладеть крепостью. Мы передвигаемся по Эгеру, где нашему взору предстал минарет. Это последствия турецкой оккупации Венгрии. Как бы исторический минарет был сохранен, при том, что мечеть была уничтожена после того, как Габсбурги захватили, точнее освободили от турков город Эгер, но минарет сохранили. Сейчас на него можно подняться по очень узкой лестнице. Достаточно высокий минарет, примерно метров 20, наверное. Вот здесь монумент, посвященный Иштвану Добо, руководителю защиты Эгера. Прожил весьма интересную жизнь. За удачную защиту Эгера ему было подарено 2 замка. Скончался в 1072 года. Причем перед этим посидел 3 года в тюрьме за измену королю. В общем, насыщенная жизнь у этого венгерского дворянина была. Такой монументальный памятник Добо Иштвану. Ну вот это мы подходим к главным воротам крепости. Ну, да, вот так оборонять, вернее, захватывать такие стены с саблями
прямо скажем, не особо. И пушки тех времен не особо могли что-то поделать с ними. Чтобы понять причины, которые привели к осаде Эгера в 1552 году, давайте рассмотрим ситуацию, политическую ситуацию и окружение, что предшествовало данному событию. В 1526 году состоялась битва при Мохачи, в которой объединенные силы короля Венгрии Ласло и европейские войска из Польши, из Германии были наголову разбиты войсками турецкого султана Сулеймана I. Причем разгром был ужасающий. Венгерская конница попала под обстрел большого количества орудий и была практически полностью уничтожена. Убегая с поля боя, венгерский король попал в болото и утонул. Потом, только после, нашли его тело. Король Венгрии в то же время был женат на сестре императора Священной Римской империи Карла V, который в то же время поручил своему брату Фердинанду вот это направление своей политики, австрийское, венгерское. И сам Фердинанд был женат на сестре уже Ласло, короля Ласло. То есть таким образом дом Габсбургов был породнен с венгерской короной. Был соответствующий договор Егелоны Габсбургский. И когда король Ласло погиб, Фердинанд вполне обоснованно предположил, что он должен что трон должен перейти к нему, венгерского государства. И это было не прямое наследственное право, но тем не менее его поддержали представители Священной Римской империи германской нации, и также венгерский парламент утвердил, и даже состоялась коронация в Секиш-Фехерваре. Надо отметить, что коронация всех королей обязательно должна была проходить именно в этом городе. Его название переводится как «Город Белого трона». Однако это не устроило все политические силы в Венгрии. Большая часть венгерского дворянства была против и избрала в качестве своего короля, второго короля, Яноша Сапоя. Это был представитель богатого трансильванского рода, и который был также его как короля утвердил парламент того же Секиш-Фехервара. Такое наличие двух королей не могло не привести к вооруженному конфликту. И фактически в Венгрии разразилась гражданская война, которая длилась с 1526 года по 1538 год. Фактически это была война между двумя королями. В 1533 году, и надо отметить, что на стороне Яноша Сапоя выступал турецкий султан, так как вообще Сулейман I считал своим главнейшим врагом это как раз семейство Габсбургов и его главу Карла V.
Он вообще его не признавал как императора, потому что он считал, что империи это он только может быть, хоть он и не назывался султаном, но он находился в Константинополе, который тогда уже был Стамбул, но как бы вот сам дух имперский, это как раз он должен был олицетворять, а не какой-то, как он говорил, король Испании. Это было такое соперничество, которое он пронес через всю свою жизнь. Ну и поэтому, естественно, что Фердинанд, так же как брат императора Священной Римской империи Карл V, как его брат, он был врагом турецкого султана. Тем не менее, в 1533 году был заключен мир в Стамбуле, куда приехал Фердинанд со своей супругой Марией. То есть долгожданное было, воцарилось перемирие, но при этом Фердинанд обязался выплачивать ежегодно султану дань 30 тысяч золотых и признать Яноша Сапоя как короля Венгрии. Однако мир этот не продлился долго. Его не признали сторонники Фердинанда, в Венгрии не признал Карл V, тем более, что борьба на европейском континенте обострялась, так как турецкий султан стал искать связи с Францией, или французы больше искать связи. То есть, а Франция это была один из главных врагов Карла V. В результате война продолжилась, и только в 1538 году в Араде, это сейчас территория Румынии, в Трансильвании был заключен тайный договор между Яношем Сапой и Фердинандом I. Причем предполагалось, что о нем не узнает ни Карл V, ни султан, так как они оба не поддержат такой договор. И по этому договору Янош Сапой обязывался, что если у него не будет наследника, то королем станет Фердинанд. В то время у Яноша Сапои не было ни жены, ни детей, и поэтому Фердинанда такой расклад устраивал. Кстати, Янош Сапоя, он имел как король имя Иоанн. Кстати, даже в случае, если бы вдруг появлялся у короля Иоанна сын, то тем не менее все равно королем становился бы Фердинанд, и только его сын должен был получить компенсацию какую-то в виде немецкого герцогства или еще. Ну, как уже отмечалось, что не было ни жены, ни детей на тот момент, и Фердинанд легко пошел на такой договор. Однако вскоре Иоанн женился на польской принцессе, и у него родился сын. Этот расклад не понравился Фердинанду, и он поставил в известность султана, что так коварно поступил с ним его вассал и не сообщил о том, что у него что было такое тайное соглашение. Но интрига дальше закрутилась. Тут уже король Иоанн также, видимо, рассвирепев, заявил, что тогда он отказывается от соглашения с Фердинандом о тайном, и его сын будет королем, получит в наследование королевский титул. В то же время, видимо, от больших треволнений, король Иоанн умирает в возрасте 50 с небольшим лет от сердечного приступа.
Сторонники Фердинанда пытались даже распространять слухи, что никакого наследника в принципе и нет. Это какого-то младенца там выдают за сына. И когда посол султана прибыл к королеве Изабелле, то есть к польской принцессе, на которой женился король Иоанн, дабы развеять эти сомнения, королева достала грудь и покормила младенца. То есть сомнения о том, что она кого-то родила, скорее всего, именно этого младенца, уже никакие не остались. И турецкий посол поцеловал руку нового молодого короля. Имя у короля было Янош, и в историю он уже потом вошел как Янош Жигмонт. Но, конечно, это все не устраивало Фердинанда, и он решил, что тогда он займет территорию Буды, то есть сейчас территорию Будапешта, где расположен Будапешт, точнее, будайская сторона, так как эта часть относилась к территорию, которую контролировал тот король. Сторонники молодого Яноша Жигмонда обратились к султану, который прислал войска для защиты, и кончилось тем, что страна разделилась уже не на две части, как было раньше, два короля, а теперь уже на три части. То есть Запад контролировался Фердинандом и семьей Габсбургов, срединная часть и Буда Турции, и восточная часть, включая Трансильванию, контролировалась сторонниками Яноша Жигмонда. Показывает, сколько захватило турецкое нашествие. То есть не вся Венгрия все-таки оказалась под турецким оккупацией. Вот эта часть, это сейчас Румыния, Эрдей, Колошвар, Эрдей, Трансильвания. Вот Варат, это уже Трансильвания, Варат. Вот Эгер, который в 1598 был захвачен. Вот Буда, где сейчас Будапешт. А западная часть, она не была захвачена. То есть Шапрон – это сейчас венгерский город. Беч – это Вена, Позжань – это Братислава. То есть, но все-таки по нынешней карте турецкое нашествие дошло до территории нынешней Словакии, то есть частично захватило часть Словакии. Комаром – это сейчас венгерский город, Вац венгерский, и вот здесь это сейчас Словакия, и Позжань. Через 10 лет после этих событий, уже в 1551 году, Фердинанд предпринял новую попытку объединить страну и направил посольство в Трансильванию с предложением брачного договора, при котором 11-летний Янош женился бы на 4-летней дочери Фердинанда. Однако брачный договор не состоялся. Фердинанд опять пришел в ярость и отправил войска союзные испано-германские в Трансильванию. Уже факт такого нападения, конечно, не понравился султану, и он уже предпринял в свою очередь военный поход, чтобы положить этому конец, так как семья Яноша Жигмонда считались его прямыми вассалами. И именно этот эпизод, именно этот военный поход, который султан предпринял в 1552 году, как бы привел к эпизоду по осаде Эгера,
героической осаде Эгера, при которой от 40 до 70 тысяч турецких войск, сейчас трудно оценить это, осаждали в течение 5 недель крепость Эгер, а 2300 защитников героически отбивались от этих атак. В результате войска султана вынуждены были отступить, что позволило продолжение снабжения и контактов между Фердинандом и его сторонниками в Трансильвании. То есть, и только через 4 года султану удалось выбить сторонников Фердинанда из Трансильвании. Вот защитники Эгера уже здесь. Ну вот тут бравые защитники уже к чему-то готовятся. Должна быть демонстрация стрельбы, демонстрация оружия. Видно, уже заряжает, он насыпает порох. Подготовка к действию. Puskától kopátot, izzítat karótot, elfenyőt is, az 1552-es várvédő hősöknek tiszteletére, Istennek nevében, tűz! Amennyiben úgy gondolják, hogy megérte várni, lehet tapsolni nyugodtan. Да, бухало хорошо. Знатно бухало. Так, во время обороны постоянно. Громко у них тут было. Ну вот, дело сделано. Были сказаны слова, что в честь погибших при защите Эгера в 1552 году произведен сей выстрел. Орудия турецкие. Да, и отсюда открывается прекрасный вид на Эгер. Вид на Эгер с высоты крепости. Здесь мы видим минарет. Вдали базилика. Это была самая крупная базилика в Венгрии до постройки базилики в Эстергоме. Прошу прощения, вот это базилика. И вот это 2 церкви, которые принадлежат орденам, меритинцам и францисканцам. Ну, теперь поговорим немножко о самой осаде, которую выдержал Эгер, о подготовке и о самих боевых действиях. Ну, конечно, в венгерской историографии это преподносится как такое
события государственного, именно государственной обороны, такое государственное значение, но надо иметь в виду, что все-таки до 1648 года, когда был Вестфальский мир, и когда только после 1648 года в Европе начали образовываться как таковые национальные государства. До этого это просто феодальные владения. Да, видимо, был такой фактор, что все-таки турки это мусульмане, и что они действуют достаточно жестоко, то есть такой был экзистенциональный риск для венгров, которые, уже и часть территории давно была оккупирована, и было понятно, что турки действуют крайне жестоко, и поэтому это и предопределило, с одной стороны, тот героизм защитников, которые все-таки взялись оборонять, и в то же время очень большое количество людей, которые должны были прийти на помощь, но не пришли. Это были как и наемники, которых Габсбурги направили, но которые не дошли, где-то осели в Дьоре. Это и также, допустим, войска местного епископа, который, в принципе, проживал в Агерии до этого, но не отправил свое войско, хотя у него было в наличии. Также из Трансильвании какое-то войско должно было подойти на помощь, но тоже не пришло. И фактически пришлось Иштвану Удобо опираться на силы своего гарнизона, которые были не такие большие, всего несколько сот человек, а также на дворян, которые готовы были встать с оружием, и часть дворян направила даже своих крепостных, вооружила и направила на оборону Эгера. Со стороны осаждавших количество не очень понятно. Писатель, который написал «Звезды Эгера», в книге описывает, что 200 тысяч войск. Но это абсолютно нереально такое войско было направить. Плюс сам Эгер, город небольшой, и там даже очень сомнительно, что войско в 40 тысяч могло как-то расположиться, так как сам замок стоит на горе, и подходы к горе только со стороны города, то есть можно где там расположить большое войско, которое одновременно могло осадить этот город, не очень понятно. То есть там сама география не позволяет расположить большое количество осаждающих войск. Но тем не менее со стороны турков было порядка 140 орудий, которые достаточно интенсивно обстреливали город. Кстати, надо отметить, что из города, даже уже из собранных защитников, порядка 150 человек сбежало до начала осады. Ну а остальные героически готовились к бою. В принципе, замок был достаточно хорошо укреплен. Иштван Удобо приказал сжечь сам город Эгер, чтобы турецкие войска не могли укрываться в домах, прятаться. И также запас еды позволял держаться около полугода. То есть был достаточно серьезно подготовлен. 140 турецким орудиям противостояли 24 венгерских пушки, причем только одна была крупная, 3 средних, остальные мелкие, с мелким калибром. Также венгры сделали приспособления для зацепных, как на Руси это говорят, зацепные пищали. То есть это достаточно большой мушкет, который цепляется крюком за балку,
И отдача, это с одной стороны позволяет удерживать это ружье, с другой стороны отдача не передается в плечо стреляющему, а выстрел очень сильный. То есть, когда вы будете смотреть ролик, вы увидите образец такого выстрела, достаточно впечатляющий, это сильный такой выстрел с очень сильной отдачей. И именно вот такие венгры сделали такой целый стенд из этих зацепных пищалей, на которые цеплялись зацепные пищали, и стрелки были защищены стенкой. То есть это было достаточно эффективно. То есть стрелки, которые стояли на стенах, были достаточно хорошо защищены, но в то же время имели возможность производить прицельный огонь по осаду. Здесь шатер турецкого султана. Султан Сулейман, как раз который был вовлечен в атаку на Венгрию, то есть он организовал. Турецкий воин с турецкой пушкой. А тут на турков льют смолу защитники Егера. Стенобитное турецкое орудие. Тут показано, как турок лезет, и защитники встречают его с хлебом солью, скажем так. Это писатель Гардон Гезе, который написал знаменитую книгу «Звезды Егера», которая художественно описывает всю эту... Вот, Эгри Челокок в 1901 да, в 1901 году. Читается, кстати, очень легко, достаточно интересно. Главный герой Добо Иштван. Это художественные герои книги «Звезды Егера». Мальчик с девочкой, которых украли турки, и вот этот турок их украл. Но, правда, они еще тогда маленькие были. Тут почему-то они старше представлены. Турецкий паша, командовавший осадой, направил письмо с требованием капитуляции Иштвану Добу, в котором предлагал сдаться на милость победителя, что он будет вознагражден за это, будет пользоваться своими владениями, жить в достатке. В ответ Иштван Добо избил посланца и велел разместить в качестве знака, что они отказываются от капитуляции, велел над стенами повесить черный гроб между двумя такими закрепленными ножами. То есть, что типа обозначалось, что вы сможете захватить крепость только через трупы защитников. Далее штурмы происходили практически каждый день в течение 5 недель, и постоянные обстрелы. В какой-то момент и постоянно турки предлагали сдаться. Замок все больше и больше разрушался. И в какой-то момент даже созрел заговор против Иштвана Добо, но о нем узнали, и заговорщиков часть повесили, а кому-то уши отрезали. И оборона продолжилась. В какой-то момент произошел взрыв боевых запасов, боеприпасов. То есть взрыв был настолько сильный, что причинил немалый ущерб и самим оборонявшимся. Бои продолжались, как я и сказал, каждый день
все более и более истощая обе стороны. И в какой-то момент турецкие янычары, а после и обычные войны начали просто отказываться от постоянных штурмов. Армия фактически перестала слушаться командиров своих. Это вынудило турков завершить осаду, и настолько быстро отступали турецкие войска, что достаточно много багажа и скарба оставили. И как бы это стало в какой-то степени наградой защитникам Эгера, так как они даже смогли получить серьезную военную добычу и распределить между собой. Фактически после этого Эгер еще 40 лет был под властью венгерских королей, то Фердинанда I, то Яноша Жигмунда. И только в 1596 году он был захвачен опять же турецкими войсками, причем там осада длилась 3 недели, и гарнизон был замок был достаточно укреплен, гарнизон был около 7000 человек, но тем не менее гарнизон сдался. То есть в отличие от осады 1552 года, когда Иштван Добо бился до последнего, в данном случае гарнизон решил не сопротивляться. Это привело к тому, что Эгер 91 год оставался под властью османов, и только после этого был освобожден войсками Габсбургов. Причем в данном случае обошлись без штурма, а просто окружили город и защитников морили голодом в блокаде. Ну и как бы это привело к сдаче замка осаждавшим. Всем спасибо. Ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчики, подписывайтесь. Я буду стараться делать какие-то интересные ролики на тему венгерской истории или венгерской жизни. Ваши отзывы, ваши лайки помогут продвигать канал. Всем пока. Спасибо.